Ассаламу алейкум, добрый вечер, дорогие друзья. Это программа «Актуальная тема» на телеканале «Войнах». И председатель парламента Чеченской Республики, кавалер ордена Кадырова Шаид Жамалдаев. Маршал Шаид. Как всегда, мы рады приветствовать вас в студии программы «Актуальная тема» на телеканале «Войнах». Мы всегда вам рады. Где я с удовольствием принимаю участие. Спасибо. Начнем? И мой первый вопрос, Шаид. Кстати говоря, разрешите вас поздравить с должностью председателя парламента Чеченской Республики. Желаем всех благ от меня и от нашей телерадиокомпании. Примите эти поздравления. Спасибо, Баркалдересов. Как вас принял парламент? В должности председателя парламента Чеченской Республики. И ваше первое заседание в новой должности. Какая была повестка? О чем говорили? Расскажите. Вы знаете, вот этот вот институт власти, законодательный орган республики, он в последнее время принял определенное направление в своей деятельности. Акцент делается на достаточно активном участии депутатов в политической жизни нашей республики. Раз. Второе, дисциплина, порядок, скажем, уважительное отношение ко всем ветвям власти и в том числе получать взаимное уважение, начиная от первого руководителя и кончая, скажем, и дальше населением. Выход в публичную политику последние 9 лет парламент активизировал свою деятельность достаточно сильно, мощно, и он принял принцип, утвердил принципы своей деятельности вот в таком русле. Руководил тогда парламентом Даудов Магомед Ходжи Ахмедович, ныне председатель правительства. И вот эту вот, скажем, форму деятельности, вот эти вот принципы были выработаны коллегиально, согласовано со всеми депутатами, с их, скажем, непосредственного одобрения, и всем этот подход понравился. И вот эту вот манеру деятельности, вот эти вот принципы, дисциплина, выход в публику, общение с населением, частое общение с населением, общение с религиозными деятелями, с учениками, со студентами, со всеми слоями населения было принято за основу. Вот этот вот принцип мы декларируем и продолжаем работать. В принципе, особо нововведения делать мне не приходилось, потому что я в этой системе работал, был непосредственным участником. Но об этом мы еще поговорим. Об этой программе, поэтому особых потрясений делать необходимости нет, потому что депутаты, население все знакомые, они уже сами все выработали свое отношение и к нам, к депутатам, поэтому особых изменений в нашей деятельности, в тактике деятельности парламента, изменений пока нет. А вас как приняли? Когда узнали? Вы знаете, мы друг друга приняли хорошо. Друг друга приняли хорошо. Да, мы друг друга приняли хорошо. Это все-таки мой родной коллектив, с кем я буквально эти 24 года работаю со многими, будучи главами, министрами, общественными деятелями. Эти люди все знакомы. Мы вместе выполняли многие работы на протяжении этих вот 24 лет. Поэтому коллектив достаточно подготовленный, коллектив депутатов, состав депутатский корпус достаточно подготовленный, эрудированный, знающий свое дело, уважающий республику и народ. Поэтому у нас непонимания быть не могло. Мы вместе выросли с этим коллективом. То есть они не были удивлены? Они не были разочарованы. Хорошо ответили. А что значит быть депутатом парламента Чеченской Республики? И самое главное, что значит быть председателем парламента Чеченской Республики? Вы знаете, быть депутатом, вы, наверное, слышали во многих средствах массовой информации, иногда критически относятся к депутатам, но наш депутатский корпус
отличается от многих депутатов, многих субъектов Российской Федерации. Я анализировал, я со многими встречался. Наш депутатский корпус последние годы достаточно сильно активный. Чаще встречается. В неделю 2 раза мы встречаемся в районах с населением, с коллективами организаций, предприятий, школ, больницы, министерства, ведомства. Второе. Мы принимаем самое активное участие во многих мероприятиях общественных организаций, всех общественных организаций. Они с нами непосредственно в контакте работают. Взаимодействие, совместная работа тоже активизирована последние годы. Поэтому далее наш депутатский корпус имеет серьезный опыт, жизненный опыт и, скажем, профессиональной деятельности, будучи учителем. Скажем, в нашем составе более 6 человек кандидатов наук, доктор наук имеется у нас, бывшие полковники милиции, полковники, юристы, система правоохранительной системы, бывшие учителя, бывшие врачи, не бывшие врачи, а вот врачи. Все слои населения охвачены нашим депутатским корпусом. Да, представлены в депутатском корпусе. Поэтому они руководят профильными комитетами сообразно своей профессии и своего опыта. Поэтому вот в этом плане у нас четко все определено. И вот недопонимания тоже нет. И вот кто бы мог обвинить нас в необоснованности принимаемых решений, тоже у нас не возникало. А что значит быть председателем чеченского парламента? Председателем чеченского парламента с такой предысторией, о которой я вам говорил, практически сложности не представляет. Потому что единственная задача создавать гармонию взаимоотношения между внутри депутатского корпуса, взаимоотношения с руководителем комитета, председатель парламента и с властью, создавать гармонию взаимоотношений к власти. Власть надо уважать, если не политическая составляющая будет уважать власть, его уважать мало кто будет. Поэтому вот ту гармонию, те взаимоотношения, которые выработаны у нас в республике, начиная от главы Чеченской республики Рамзана Ахматовича Кадырова, героя России, и вот нашим населением, вот взаимодействие между властью и населением в нужном русле, с трезвой, справедливой оценкой деятельности должен делать депутатский корпус. И с чем наш депутатский корпус справляется достаточно И все-таки о депутатском корпусе, но не о должности председателя парламента Чеченской Республики. Между ними, всем этим процессом создавать взаимоотношения, создавать гармонию – это задача председателя парламента. Хорошо. Смотрите, насколько я помню, вы были депутатом 3 созывов. Нет, 2. 2. Ну, начиная с 2015 года. 2015. О. Сейчас 2024 год. Да. Большой путь. Политика. Что было самым сложным для вас? А что самым запоминающим за эти годы? Вы знаете, я, в принципе, будучи на хозяйственной деятельности, на административной работе, будучи министром, каждый человек воспринимает ту работу, за которую он ответственен, самой тяжелой. Но должен вам сказать, что депутатская работа не менее ответственна, напротив, более ответственна, чем любая другая сфера. Потому что одно непродуманное высказывание, одна ошибка, неправильное объяснение, толкование той или иной позиции, скажем, любого руководителя, любой категории власти, любой структуры, может сильно, скажем, нелицеприятно выглядеть. Поэтому наша задача, у нас еще путь долгий, длинный, нам еще долго надо выходить с этих вот проблемных ситуаций, тем более сейчас, вот вы видите, в мировой политике какие процессы идут. Опять НАТО, Америка, Совет Европы, все продолжают, скажем,
натиск на Россию, дабы его разрушить основательно. Вот в этой связи, как мы спасли Россию в 2000 году под руководством Ахмад Хаджи Абдулхамидовича Кадырова, Далгазу Тлобалдаса, нашим первым президентом, спасли Россию от развала, сегодня опять Чеченская республика является эпицентром в стабилизации обстановки, сохранения стабильности и сохранения целостности России, занимает самое активное, самое пристальное, самое заметное место. И вот благодаря активным политическим действиям, благодаря большой активности нашего главы Чеченской республики Рамзана Ахмадовича Кадырова, Героя России. Вот в этой связи нам всем надо быть, скажем, как говорят, держать нос по ветру и быть ушлыми. И вот не забывая о, скажем, о внутренней нашей ситуации. Я вас понимаю. Я вас очень хорошо понимаю. «23 августа. День рождения первого президента Чеченской республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, которому в этом году исполнилось бы 73 года. Нет сомнений, что это был человек эпохи возрождения и рассвета чеченского народа. Если вас спросить, оценить итоги деятельности Ахмата Хаджи Кадырова, что бы вы ответили в первую очередь? Что бы сказали? Вы знаете, даже если когда мы говорим о дне его рождения, вот горькое, скажем, грустное ощущение того, что его с нами рядом нет, все равно давлеет над тем, что мы говорим о дне рождения. Человек эпохи, человек патриот, человек глубоко верующий, человек, любящий свой народ, человек, любящий все народы, населяющих наш этот земной шар, человек, который буквально вырос в этой среде, знал Чеченскую республику и изнутри. Лучше его никто не мог знать. Все-таки на изломе больших исторических этапов, на изломе у многих народов появляются на политической арене лидеры, которые должны, жертвуя собой, выводить свой народ из, скажем, пагубной, из, скажем, из смертельно опасной эпохи или же ситуации, выводить их на мирные рельсы, переводить, скажем, в созидательную жизнь, заботиться о них. Вот благодаря воле Всевышнего мы знаем, что Путин определил, назначил временно исполняющим обязанности главы администрации Чеченской республики Ахмад Хаджи Абдулхамидовича Кадырова. Мы признательны президенту Российской Федерации за такое определение. Все-таки этот выбор был историческим для чеченского народа. Впоследствии мы будем говорить об этом. Выбор был сделан на Ахмад Хаджи Абдулхамидовича Кадырова, Героя России, и человек, который буквально не о должности говорил, а о будущем, настоящем будущем своего народа. Ведь вспомните, когда он писал проект Конституции, его проект, первые слова его, вот представьте, вдумайтесь, беря на себя ответственность за прошлое, настоящее и будущее своего народа. Представьте себе 3 фразы, какие емкие, смелые, креативные, скажем, глубинные слова, сильные слова, которые буквально не давали шансов нашим врагам и никому, кто не с ним, кто не с его командой, шансов противодействовать вот этому направлению, вот этим намерениям. Вот каковы честные намерения были у этого человека. И он часто цитировал русских классиков, я боюсь ошибиться, Некрасова, по-моему, «Не может сын смотреть спокойно на горе матери родной, не будет гражданин достойный, к отчизне холоден душой». Представьте себе, у русских классиков самое сердце цитировал тогда Ахмад Хаджи Абдулхамидович. И в этих 4 стихах есть тоже основа намерения, гуманные, честные,
намерения патриота своего народа, патриота России. Представьте себе, мы же об этом говорим часто, благодаря его деятельности по, скажем, выводу Чеченской Республики из этого смертельного кризиса, тем самым осознанно, сознательно он сохранил целостность России. Сегодня горе-политики могут по-разному трактовать, а ведь тогда по-свежему вся мировая элита политики с этим согласились. И Я хотел вам этот вопрос задать. И они комментировали это, они буквально цитировали вот это вот высказывание команды. Они цитировали вот эти высказывания. Поэтому это была реальность. Реальность. Конечно, многие уходят в вехи истории, детали забываются, но наш народ должен помнить все этапы, все детали предыстории своего сегодняшнего становления. Благодаря чему, благодаря кому, благодаря чьей программе, благодаря определенному пути, который выбрал. Вот я... Об этом надо говорить, об этом надо напоминать, это надо знать. Внушать, скажем, все-таки это наша история. И причем она могла быть совсем другой, если бы тогда на политической арене не появился наш Ахмат Хаджи. А какой она могла быть? По крайней мере, не такой счастливый результат, как сегодня. Далеко не сегодняшний результат мог быть. Она могла продолжаться еще лет 5, 6, 10, может быть. Но каковы были бы результаты? Вот мы, помните, мы приводим статистику, до 300 тысяч человек убитых. А вот если говорить о реальных, скажем, потерях, реальные они тоже являются, потери среди действующей власти. Это 96 глав населенных пунктов. Мы со дня объявления о намерении проведения референдума и до дня проведения референдума потеряли 96 глав населенных пунктов и работников администрации. Более 100 человек имамов мечети, Туркоши, Дакли-Чошберши, вот эту категорию. 41 человек членов участковых комиссий, председатель участковых комиссий, которыми были в основном женщины, директора школ, учителя. Понимаете? И почти 1600 сотрудников правоохранительной системы, сотрудников полиции, которыми были наши чеченцы, молодые ребята. Вот представьте себе, скажем, вот чего мы потеряли даже вот в этих ребятах. Молодые ребята от 20 до 30 лет, 1600 человек, которые, это наш генофонд. Вот далеко не полный перечень наших потерь, и вот через чего нам пришлось, Ахмат Хаджи и его команде пришлось пройти, чтобы провести референдум, вернуть в конституционное поле Чеченской Республики, легитимизировать органы власти, создать гармонию народ, власть, законодательный орган и президент. И с этой, скажем, с этой программы выйти на федеральный центр и заявить о себе, о своем равноправном присутствии в этих субъектах Российской Федерации. И сказать, что мы есть и будем. Мы есть и будем. 25 лет, Шаид, вы в команде первого президента Чеченской Республики, Ахмата Хаджи Кадырова. И у меня вопрос. Скажите, в чем была вера, сила и уверенность Ахмат Хаджи? Вот так скажу. Во-первых, я об этом говорил в своем выступлении частично касательно, но, во-первых, это по воле Всевышнего. Все-таки Всевышний пожалел нас и определил нам Ахмат Хаджи Абдулхамидович Кадырова. Да, Аллах Акбар. Второе, его любовь к своему народу, безграничная любовь к своему народу, богобоязненность, вера во Всевышнего, его уверенность в своем народе, доверие к своему народу, знание своего народа изнутри, все-таки, чего хочет его народ. Он об этом знал. И он часто говорил об этом. Сегодня кто, если не мы? Кто, если не он? Понимаете? Вот основа... А был ли кто-нибудь другой? Абсолютно.
Абсолютно. И мог бы быть кто-нибудь другой, который вот так все поднял бы, вернул бы, Нет, возродил бы. Горе-патриотов мы перечисляли, даже сидя за столом в присутствии Ахмад Хаджи Абдулхамидовича Кадырова, но в принципе с душой, телом, с сознанием дела своего народа мы ни в одном это качество не нашли, кроме Ахмад Хаджи Абдулхамидовича Кадырова. Да, Аллах благословит. Не было никого, кроме него. На таком уровне, с ожидаемым таким результатом, с уверенностью, что результат будет положительный, что результат будет, скажем, на зависть всем, что будущее этого народа буквально должно быть, и оно будет светлым. Вот уверенность была. Это внутренний мир, призвание, крик души у этого человека был. И все. Его между строчек читать не надо было. То, что он говорил, то и думал. Поэтому реализовал все свои идеи. За ним пошел народ. За ним Этим пошел. сказано все. Это Этим сказано все. На референдуме далеко ходить не надо. Сам референдум доказал, что лидер определяет все. Вот такой массовый натиск на избирательные участки населения я никогда, никогда в жизни не видел. Это не, может быть где-то там политическая подготовка, но уверенность в Ахмад Хаджи была основа доверия нашего населения. Уверенность в Ахмад Хаджи – это основа доверия нашего населения. Ахмад Хаджи был во главе доверия нашего населения, избирателей. Поэтому... И это тот день было видно, когда люди пешком, многочисленные толпы людей, скажем так, шли на избирательные участки. Через все эти блокпосты, через все эти... Да сколько было наблюдателей? Более 150 человек наблюдателей со всего мира, со всех враждебных государств России были наблюдатели. Они буквально удивлялись, они лазили везде. Ахмад Хаджи Абдулхамидович говорил, в принципе, выборы должны быть честные. И никаких, вот, скажем, фальсификаций. Все должно быть честно, чтобы наблюдатели могли везде, наблюдатели, вплоть до туалета. Они были везде, я помню этот день. Протоколы, ящики, опечатывание, скажем, участковая комиссия, все они буквально, списки, паспорта. Даже выхватывали у людей с рук паспорта и сверяли с этим человеком его достоверность личности. Поэтому тут комар, как говорят, носу не подточил бы. К сожалению, время нашего эфира заканчивается. Очень интересный разговор. И мой последний вопрос, Шаид. В истории чеченского народа есть легендарные имена, которые оставили свой яркий след. Ваше мнение, какое место в нашей истории будет занимать и должен занимать Ахмад Хаджи? Чтобы обосновать свою точку зрения, я хочу привести несколько исторических фактов. Вот прошу. Представьте себе, на всех этапах истории наш народ вот с такой неопределенностью вокруг никогда не сталкивался. Мы являлись субъектом большого государства, сильной державы. Оно буквально в одночасье развалилось, никому ни до кого дела не было. Весь мир, который сегодня тоже старается развалить Россию, пытался дальше развалить Россию. И в это они использовали как инструмент для дальнейшего развала Российской Федерации Чеченскую Республику. Вот на фоне всего этого разрушенная республика, обнищавшийся народ, лагеря беженцев, без вести пропавшие, идут боевые действия, абсолютная несогласованность в федеральном центре, во власти находились вся одиозная сфера России. И здесь вот шли боевые действия. Между прочим, абсолютно несогласованные боевые действия, взаимодействие между Министерством обороны, Министерством внутренних дел, ГРУ, ФСБ, прокуратура, они все были прикомандированы. Никакого взаимодействия. Вот на фоне всего этого воинствующая сторона, обнищавшийся народ, без жилья, без кровли, без еды, на фоне всего этого, такого, скажем, кризиса Чечня не испытывала никогда. Вот если человек вывел из этого кризиса нашу республику, то
Ахмад Хаджи Абдулхамидовичу равных практически нет. Это лидер, который буквально затмил всю плеяду наших героев на время. Я уважительно отношусь ко всем героям чеченского народа, но должному надо отдать. Должному надо отдать должное. Вот такого, скажем, контраста, такого натиска проблем, полная неопределенность в федеральном центре, нет отсутствия программы по выводу Чеченской Республики из кризиса. Все, хаос. Вот такого, скажем, тяжелого момента чеченский народ не испытывал никогда. Вот если человек в это время справился, так приведите сравнение с любым лидером. С любым лидером. Нет. Один воевал с Деникиным, другой, скажем, с Ермоловым, третий, скажем, с кем угодно. С кем угодно. Поэтому вот такого, скажем, кризиса Чечня не испытывала никогда. Без вести пропавших людей, дети, молодые ребята, буквально без следа пропадали люди, неизвестные захоронения появлялись. Это же трагедия, страшенная трагедия испытывал чеченский народ, Чеченская республика в это время. Поэтому я не умаляю достоинства предыдущих, но Ахмад Хаджи Абдулхамидович в этом плане выглядит достаточно убедительно и ярко. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо, что пришли, ответили на наши вопросы, высказали свое мнение. Удачи, успехов. Да, я бы хотел сказать, что в заключение. Прошу. Надо все-таки знать свою историю. Надо все-таки в школах, нам, старшему поколению, говорить этим детям, что не так просто все это получилось. Надо знать своего лидера, надо о нем говорить, чтобы дети... Ведь наша история какова? Мы всегда ориентировали мальчиков на наших героев, на сильных вот этих самых полководцев, лидеров, на сильных людей. Поэтому вот надо на фоне всего этого воспитывать наших детей, что герои у нас есть, и им надо, пусть нам весь мир завидует. И сегодня мы, вот результат, представьте себе результат, вот тех вот героев, о которых мы говорим, уважительно относимся, после их деятельности сразу мы к созидательной, мирной, красивой жизни не перемещались долгие годы. А вы представьте, за 10 лет, благодаря тому, что инициативу взял на себя Рамзан Ахмадович, герой России, сегодняшний глава Чеченской Республики, представьте себе города, села, это бесконечное множество мечетей, 500 школ, 500 садиков, дороги, десятки, сотни миллионов квадратных метров жилья, парки, скверы, мосты, взаимодействие со всеми субъектами Российской Федерации, с арабским миром и так далее, и так далее. Несмотря на, скажем, кризисы, на санкции мировые, все-таки от лидера зависит многое. Мы признательны Рамзану Ахмадовичу за его деятельность. Мы всем миром уважаем нашего руководителя вот, за то, что не, скажем, сбивая темпу, повел народ, возглавил его, повел к сегодняшней созидательной жизни. Тана, дед дюне вэх хюек что? Дед дюне хюек что хуях? Тан дюне хаген духуях. Но мы должны знать цену всему этому. И помнить. И помнить. И передавать. И передавать. Масса нахер. Сказал Бертки. А на сегодня это все, дорогие друзья. Это была программа «Актуальная тема» на телеканале «Войнах». И председатель парламента Чеченской Республики, кавалер ордена Кадырова Шаид Жамалдаев. И напоследок, дорогие друзья, не болейте, будьте здоровы.